Після короткого затища знову наростає протистояння поблизу Авдіївки. Лише декілька хвилин тому по цим житловим кварталам прилетіло зі сторони російського окупаційного контингенту. За моєю спиною, ви можете бачити будинок, у котрий влучила ракета з установки ГРАД-П. один сюда и все, да? Да, да. А все это уже Как бы семьей были, ну, ходили на рынок за продуктами. Позвонили, сказали, что беда. Ну, как бы мы его примещали домой. Ну, а в результате вот такая картинка и... Все очень страшно и Печаль. По, по предварительным данным, по осколкам и извлекли часть, часть града. То есть снаряд град был, mm -hmm. который, ну, это свидетельство yeah. того, как бы того, что ей лежит в машине там. Развернуться. Рука Украины. Прошу вас. Хорошо. Да нет. Саша, записывай.

здесь вот подпись.